Бритва от одного из самых топовых производителей Англии. На мой взгляд, конечно же, Вильям Грифс и сыновья, 1850-е. Великолепный коллекционный экземплярчик. Привезен был под заказ. Вот, ну, в итоге остался в моей коллекции. Потом поехал к еще одному человеку. Ну, в общем, шикарный клин. 7/8+. Тут почти 15/16. Здоровенный. На лицевой стороне есть неглубокое травление Fine Silver Steel, то есть лучшая серебряная сталь. И вот эти слова, они все, как можно видеть, в обрамлении таких вот узоров. Вот. Есть небольшие следы времени, но особо тщательно здесь я ничего вычищать не стал, чтобы сохранить гравировку. Грифсы с гравировками встречаются нечасто. Вот. Клеймо стандартное для тех лет, когда его делали. Это 840-е 50-е, Вильям Грифс и сыновья. Manufactured by William Грифс и сыновья. Ну и Shiftworks, это название их фабрики, на которой делались их бритвы. Вот. Классный клинок, ручка Рок оригинальная. Бритву я не вынимал из ручки, не разбирал. Оригинальные пины типа бычий глаз. Вот. Все это дело вычищено, ручка пропитана чем надо, отполирована. Клинышко конструктивно не предусмотрено, тут плашки с толщениями идут. Вот. Ручка, в принципе, без трещин, без расслоений. Может быть, есть где-то именно какие-то такие маленькие сколыши, но ни на что не влияют. Тут смысла реставрировать особо я не вижу. Можно сказать, что она, в принципе, целая. Вот. Ну и бритва, получается, полный клин, кованый здоровенный клин. Вот. Без шлифовки, без какой-то такой грубой реставрации. То есть здесь просто была очищена коррозия, самая такая вот грубая, нехорошая. Вот. Грязь. Вот, осталось немножечко патины. Геометрия, как для клина, очень неплохая. Изоленты тут по минимуму. Вот, ну и по тестам покажу. Клин поедет в новую коллекцию. Очень хорошая вещь. Очень люблю Грифсов. Наверное, сколько я уже не перепробовал всякого, все равно считаю одними из лучших производителей эту фирму. Вот. Конечно, есть свои особенности при бритье, все-таки это клин, и тут хорошая такая порядочная ширина. Вот. Но, как бы, если научиться, если приноровиться, то брить будет отлично, мягче, в принципе, и обыкновенных клинов, которые в Англии примерно в то время делались. Вот. Естественно, мягче многих бритв на выборке, которые были уже чуть позже. Вот, все-таки у Грифсов, у одних на заводе, у них, во-первых, был свой личный собственный завод, огромная фабрика, где производство было от и до, начиная от того, что к ним заезжала руда в чистом виде на завод, заканчивая, что через кучу этапов выезжали с завода готовые бритвы, ножи, столовые приборы, то есть и на каждом этапе там был строжайший контроль качества, поэтому их изделия довольно ценятся как в бритвенном мире, так и в ножевом среди коллекционеров. Вот. Ну, тесты проходят, брить будет нормально. Попробуйте. Освоить, конечно, надо, если раньше клинами не брились. Вот, ну, бритва, в принципе, замечательная, и в обслуживании она беспроблемная. На ремне правим, как обычный клин, то есть с небольшим, там, с минимальнейшим провисом, без давления. Вот, ну, я там подробнее потом еще напишу. Все, сегодня или завтра отправлю.